Да, Назовите квартиру вашу. 6. Домашний номер телефона. Девяносто семь. Назовите вы вашу улицу. Моя? Да. Моя? Назовите вашу фамилию, имя вашу. Ну, она за мной была. Квартира ваша? Номер домашнего телефона? 97. Я помощник народного депутата Ирина Анатольевна Горина. Она просила вам передать эти два маленьких замечательных подарочка поздравляют вас с рабочими праздниками желаю вам спасибо. счастья крепкого спасибо. здоровья спасибо вам. это Ирина Анатольевна Ирина, Горина, закреплена за вашим районом. Наоборот, Ирина. есть номера телефона, по которым вы сможете обратитесь по поводу здорового по поводу благоустройства района, а также по другим вопросам. Спасибо, спасибо. спасибо. за внимание. Спасибо, спасибо. спасибо. И вам так спасибо, спасибо. спасибо. вам.